Друзья, всем привет! Вы на канале Блог Автодиагноста. Это вторая серия про гидрокомпенсаторы, точнее про стучащие гидрокомпенсаторы. Приехал я на замену масла. Сейчас выберем масло, которое рекомендовали люди в интернете, то есть когда стучат гидрокомпенсаторы. Зальем его. Видео я буду снимать, наверное, в течение где-то 5-6 дней, то есть буду наблюдать за гидрокомпенсаторами, стучат ли они на холодную с утра или нет. И посмотрим, что из этого выйдет. Соответственно, вы-то увидите все в течение 10-15 минут, так что ставьте лайк, подписывайтесь на канал, а мы начинаем. В общем, залили мы другое масло. Соответственно, сейчас я, повторюсь, с Castrol H5V30 перешел на Mobil Super 3000 5х40. Соответственно, сменили марку масла и решили еще и взять погуще. По двум причинам. Ну, во-первых, первая причина, учитывая то, что вот мы решаем проблему с гидриками, у некоторых людей, которые писали отзывы, наблюдалась тема, что с более густым маслом гидрики переставали стучать. Сейчас будет много вопросов, я не буду объяснять, если будет интересно, я объясню почему. Потому что многие считают, что наоборот надо жиже лить. Здесь просто дело в том, что причин, почему стучат гидрики, много. То есть не по одной причине они могут стучать. Соответственно, иногда может быть густое масло помочь, а может иногда и более жидкое. Так что здесь однозначного ответа нету. Вторая причина, почему более густое масло, у меня пробег 168 тысяч. Все-таки мотор уже не молодой, и зазоры уже многие увеличены. Поэтому более густое масло, в принципе, рекомендуется при пробегах свыше 150 тысяч заливать более густое масло. Что я заметил сразу, то что мотор стал работать тише и мягче. Это не связано никак с маркой масла, это именно его вязкость. Поэтому если у вас пробег больше 150 тысяч, работает мотор шумно, и вы заливаете там 5 на 30, либо, не дай бог, там 5 на 20, то рекомендую реально взять вам масло погуще. И вы сами сразу заметите, что мотор будет работать мягче и тише. Чтобы также не возникало никаких вопросов в плане того, что почему у меня стучат гидрики, там уровень масла ниже, или там оно старое, менять надо чаще. Разницы никакой не было, когда масло было только залитое, уровень полный, гидрики также стучали, как и под конец его пробега, когда уже там и уровень немножко подушел, и все остальное. То есть на полном уровне с новым Castrol'ом, только залитым, на холодную гидрики также у меня поступят. То есть именно новизна масла и его уровень никак не влияет. Поэтому сразу будем снимать этот вопрос, потому что я уже предчувствую, что будут различные крики. На ютубе вообще, в принципе, нельзя предугадать, потому что всем ты не можешь объяснить, что ты делаешь, какие ты моменты проводишь, все досконально, до точечки, все вот рассказать. Это невозможно. Все равно у людей возникают вопросы, некоторые там с пеной у рта начинают говорить, что ты придурок, ты не сделал то-то, то-то. Возможно, это просто осталось за кадром, потому что не придалось этим моментам каким-то мелким значения. Поэтому, прежде чем задавать, не то чтобы даже задавать вопросы, задавать вопросы это нормально, прежде чем делать какие-то утверждения, тем более переходить на личности, хотя бы просто поинтересуйтесь, был ли сделан тот момент, который вы озвучиваете, либо нет. Потому что, возможно, все было сделано, просто этому не придалось никакого значения и осталось за кадром. Как-то так. Соответственно, я сейчас буду в течение 5-6 дней доснимать этот видос. Для вас это будет, наверное, пару минут. Вы увидите уже результат по замене масла, то есть с перехода с Castrol на Mobil. Помогло ли это нам с гидрокомпенсаторами. Соответственно,
Смотрим результат и будем делать выводы. Друзья, ну в общем, как вы поняли из предыдущих видео, присадка Liqui-Moly мне не помогла, она не сработала. Соответственно, как я и обещал, я поменял масло, залил масло Mobil другой вязкости, то есть поменял и марку, и вязкость. Взяли погуще, почему я уже объяснил. Прошло время, то есть прошло примерно 2 недели, я наблюдал, смотрел, слушал, что именно могло измениться. В принципе, конкретно именно ничего не изменилось. То есть, возможно, этих циклов, когда гидрики стучат, стало меньше, но это можно также связать просто с вязкостью масла и то, что оно новое, свежее и полный уровень. Соответственно, стуки, как вы поняли, уже остались, но они длятся значительно меньше, то есть примерно, наверное, как машина завелась, то есть проходит 30 секунд, появляется стук, и длится он, на самом деле, сейчас секунд, наверное, максимум 8-10 и сразу исчезает. Также это, опять же, скажу, что это не всегда, то есть это там 5-6 цикл, когда я завожу автомобиль на холодную, может появиться стук вот этих гидриков. Соответственно, масло конкретно именно полностью этот стук тоже вопрос не решило. Будем смотреть дальше. Я сейчас подумаю насчет использования масла еще какой-нибудь другой марки, может быть, также другой вязкости. Но на самом деле я не думаю, что это поможет, потому что именно конкретно с моим двигателем, то есть с двигателем S6D Kia Spectra, эти моменты довольно у многих происходят, то есть стучат гидрики на прогреве, и в принципе ни к чему серьезному это не приводит. Люди так катаются и 2, и 3, и даже 5 лет. В моем случае это уже на протяжении около 3 лет, то есть на холодную завожу, иногда бывает они постучат там секунд 30 и проходит, то есть никак это не прогрессирует, то есть ситуация не меняется, ничего не ломается, все в порядке. Ну а в тех же случаях, когда у людей гидрики стучат постоянно, то есть на горячую стучат они, и вы уверены, что вы льете хорошее качественное масло, то здесь на самом деле замена масла и какие-то присадки вообще очень, ну, присадки это 100%, замена масла вообще никак не поможет. Потому что здесь уже есть место износу, и, скорее всего, просто нужно скидывать крышку и смотреть уже в каком состоянии гидрики. И, возможно, придется их менять. Ну, а кому интересны мои ответы по предыдущему видео, то есть по присадке, писали многие комментарии. На самом деле, я был, если честно, в шоке. Конечно, не обижайтесь, но очень много реально просто как будто, ну, не знаю, люди дебилы. Вы извините меня, конечно, но так иногда кажется. Честно сказать, не хочется комментировать эту ситуацию. Видео, да, называлось, но там был знак вопроса, работает ли эта присадка. То есть, и в этом видео я проверяю, а не сразу рекламирую эту присадку. Потому что многие люди, как я понял, смотрели предыдущее видео по поводу присадки Liqui-Moly, просто посмотрели название и картинку и подумали, что все, я ее рекламирую, она работает. То есть я в видео говорю, что она работает, хотя это не так. И начали там срать то, что вот там ты придурок, дебил, эта фигня не работает, что ты рекламируешь, залей себе его в очко. Ну и другие лестные слова, как вы все знаете, комментаторы не скупятся на хороший качественный мат. Умеете, могете просто. В общем, исходя из этой ситуации, я решил немножко прокомментировать, пояснить. Я делал эксперимент, то есть я купил эту присадку за свои деньги, никого вообще не спрашивал, купил присадку, провожу эксперимент на собственном автомобиле. По поводу того, что люди пишут, что я сказал, что масло не менял 10 тысяч. Масло я, то есть, не менял по той причине, что я хотел в конце срока как раз таки залить эту присадку, посмотреть, рассказать вам и сразу все это говно слить и залить нормальное масло. Только поэтому, то есть на пробеге там почти 11 тысяч проводился этот эксперимент. Только поэтому у меня на самом деле не было замены масла. Обычное масло меняю 8-10 тысяч километров, и вам рекомендую это делать. Конечно же, если по мануалу ваш автомобиль не требует более частой замены. А про те высказывания, которые люди кричат, что вообще я там поеду на капиталку после этой присадки, ну это вообще полный бред. Действительно, бывали случаи, когда у людей после заливания какой-то непонятной жижи мотор выходил из строя. Но в частности, я думаю, что это происходило только из-за того, что они покупали какой-то контрафакт, либо же использовали присадки с крупными частицами, которые могли забить масляные фильтры, и вследствие масляного голодания мотор накрывался. В данном случае в этой присадке никаких крупных частиц нету, плюс Liqui-Moly это известный бренд, я покупал в крупном магазине сетевом.
где, в принципе, мне показали, даже сертификат попросил, реально, потому что я, если честно, это мой единственный автомобиль, на котором я работаю, и мне страшно заливать в него какую-то жижу, причем ради эксперимента, то есть я не хотел с таким способом избавиться от стука гидрокомпенсаторов. Моторы накрываются обычно, я еще раз повторюсь, от контрафактного говна, от того, что заливают присадки и с крупными частицами они забивают масляный фильтр, масляные каналы. Тут нужно смотреть уже по ситуации. На самом деле, как и многие писали в комментариях, и я их полностью поддерживаю, просто нужно менять чаще масло в моторе, и он вам прослужит долго и счастливо. Ну а кому видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем счастливо, пока!